чтобы он полностью не закручивался. Как же Конта написано, как было тяжело герою в его произведении. Начальный период. Вот видите, как действует таежная печка. Вот так даже на дубках можно, короче, угли нагорели и его дотопить. Все, наша печка, видите, как сработала. Угли жар дают. Наш чайник закипел. Ловится на мышь. Мышь тоже, видите. На себе. Да, кабан. Вообще! За 3 минуты. Туела. О, уха у нас. Суп. Не суп, а это ела. Мышь. Ну а кто? О, уха подогревается. Ловится на мышь. Мышь тоже, видите. Вот таким чаю, думаете, пить надо? Его надо вот лизать, да, коктейль как мороженое. Сейчас мы его как леденец. отморозим. Как леденец. О, видишь, будет. Угу. Давай его. Как леденец. Ну, оп. О, вот и чай у нас, леденцовый. А, упадет. Опа. Все, готово.